Здравствуйте, мои дорогие зрители! Я рада приветствовать вас на моем канале. И сегодня в тайских штучках я хочу познакомить вас с травяными дрожжи от кашля, и также они применяются для свежести дыхания. Обычно их называют скалопендрой, и обычно они были в пластиковом пакете. Теперь они вот в такой изящной упаковке с интересным способом открывания. Здесь такой нажимной механизм, и с противоположной стороны, как из клюва птицы, выкатываются дрожжинки. Данные препараты от тайского производителя бренда Такап, который выпускает серию лечебных средств в Таиланде уже более 80 лет. Состав этих таблеток дрожжи на 100% состоит из натуральных компонентов, экстрактов и вытяжек лекарственных трав. Это сумах китайский, 80% объема препарата занимает он в составе, солодка 2%, лотос орехоносный 2%, экстракт абрикоса 3%, афеопагон японский 2% и некоторые другие травы. Действие препарата направлено на разжижение и удаление мокроты, и принимают дрожжи при следующих симптомах: при кашле, боли в горле, хриплости и першении в горле, и просто для освежения дыхания. В состав таблеток не входит сахар и искусственные компоненты, которые могут вызвать аллергические реакции. В упаковке обычно от 35 до 35 дрожжей общим весом 3,5 грамма. Принимают эти дрожжи по 2-4 штуки до 4 раз в сутки. И возрастных ограничений в приеме этого препарата нет. Таким образом, вот можете воспользоваться данным продуктом, если у вас заболело горло, если какие-то неприятные простудные проявления. Это средство очень хорошо поможет. Спасибо за внимание. Всего вам самого доброго.